Ну вот, слушай. Поздравляю с днем. Сова, откуда у тебя это? Что? Ах, это красивый шнурок, правда? Но только ты мне не мешай. Он мне кого-то напоминает. Так, с днем. Где-то я уже видел его. Только не помню где. В лесу. Я увидел его случайно. На кустике. На кустике. Да, а что? Нет, ничего, продолжай. Так, рождение. Жила. Как ты сказала? Желаю. Да нет, ты что-то насчет кустика говорила. Ну да. Я как-то шла по лесу. Вижу, что такое. Висит шнурок. На кустике? Да. На кустике? Как его, это, чертополоха. Будь здорова. Ну и что дальше? Ты как раз чихнула, когда собиралась сказать. Я не чихала. Нет, ты чихнула, Сова. Извини, я тебя перебил. Прости, пожалуйста, Пух, но я не чихала. Нельзя же, понимаешь, чихнуть и даже не знать, что ты чихнула. Ну и нельзя знать, что кто-то чихнул, если никто не чихнул. Я тебе говорю... Извини, ты еще не досказала про шнурок. Да, ну шнурок, ну, сначала я подумала, а вдруг там кто-нибудь живет. И я позвонила, и мне никто не ответил. Вообще. Ну вот, опять чихнула. Будь здорова. Я позвонила еще раз. Будь здорова. И что? Потом еще. Будь здорова. А потом я позвонила очень громко и... Что такое? Он оторвался. Оторвался. Понятно. А так как он, по-моему, был никому не нужен, я взяла его домой. Сова, Что такое? а ведь он кому-то был очень нужен. Нужен? Интересно, кому-то он был нужен. Моему другу он очень любил его. Был к нему привязан. Если ты подаришь ему на день рождения этот шнурок, он будет просто счастлив. Будь здорова.